Добрый день. Купили в розетке пылесос Philips. Вот такую модель. Вот что идет в комплекте. Щетка такая удобная. Переходник такой. Инструкция по эксплуатации. 5 мешков и один внутри, то есть 6 мешков. Щетка вот такая, ну как бы с трубкой. Здесь как бы снимается. Можно удлинять. Вот. Хотим продемонстрировать его мощность, насколько он мощный, насколько он засасывает пыль. Спасибо за внимание, до свидания.